Я поражен твоей способности понимать математику. Me asombra tu capacidad para entender las matemáticas. Меня выводит, когда люди мне лгут. Me molesta que la gente me mienta. Я поражен твоей способности понимать математику. Me asombra tu capacidad para entender las matemáticas. Мост – это сооружение, которое используется для пересечения реки, оврага или других географических объектов. Un puente es una construcción que se utiliza para cruzar un río, un barranco u otros accidentes geográficos. Меня выводит, когда люди мне лгут. Me molesta que la gente me mienta. Я поражен твоей способности понимать математику. Me asombra tu capacidad para entender las matemáticas. Мост – это сооружение, которое используется для пересечения реки, оврага или других географических объектов. Un puente es una construcción que se utiliza para cruzar un río, un barranco u otros accidentes geográficos. В школе часто можно было услышать одну и ту же историю. Было нормальным быть дочерью разведенных родителей. En la escuela era común escuchar esa misma historia. Era normal ser hija de padres divorciados. Меня выводит, когда люди мне лгут. Me molesta que la gente me mienta. В школе часто можно было услышать одну и ту же историю. Было нормальным быть дочерью разведенных родителей. En la escuela era común escuchar esa misma historia. Era normal ser hija de padres divorciados. Многие дети ценят совместную игру больше, чем дорогие подарки. Muchos niños valoran más el juego compartido que los regalos costosos. Мост – это сооружение, которое используется для пересечения реки, оврага или других географических объектов.
puente es una construcción que se utiliza para cruzar un río, un barranco u otros accidentes geográficos. Многие дети ценят совместную игру больше, чем дорогие подарки. Muchos niños valoran más el juego compartido que los regalos costosos. Мы с женой отправляемся в круиз в мае. Mi esposa y yo hacemos un crucero en mayo. В школе часто можно было услышать одну и ту же историю. Было нормальным быть дочерью разведенных родителей. En la escuela era común escuchar esa misma historia. Era normal ser hija de padres divorciados. Мы с женой отправляемся в круиз в мае. Mi esposa y yo hacemos un crucero en mayo. Мы можем видеть, что 2 ломтика хлеба как раз поджариваются. Podemos ver que hay 2 tajadas de pan que se están tostando. Многие дети ценят совместную игру больше, чем дорогие подарки. Muchos niños valoran más el juego compartido que los regalos costosos. Мы можем видеть, что 2 ломтика хлеба как раз поджариваются. Podemos ver que hay 2 tajadas de pan que se están tostando. Что ж, спор окончен. Да ну и хрен с тобой. Bueno, termino el debate. Para ti la perra gorda. Мы с женой отправляемся в круиз в мае. Mi esposa y yo hacemos un crucero en mayo. Что ж, спор окончен. Да ну и хрен с тобой. Bueno, termino el debate. Para ti la perra gorda. Рядом со мной ходили люди, но на меня не смотрели. Или же смотрели на меня с ненавистью. Они презирали меня. Раньше я тоже поступал так. La gente caminaba cerca de mí, pero no me miraba. O me miraban con odio. Me detestaban. Antes, yo también actuaba así. Мы можем видеть, что 2 ломтика хлеба как раз поджариваются. Podemos ver que hay 2 tajadas de pan que se están tostando. Рядом со мной ходили люди, но на меня не смотрели.
Или же смотрели на меня с ненавистью. Они презирали меня. Раньше я тоже поступал так. La gente caminaba cerca de mí, pero no me miraba. O me miraban con odio. Me detestaban. Antes, yo también actuaba así. Слепая женщина вела с собой собаку, чтобы та ее сопровождала. La mujer ciega lleva un perro para guiarla. Что ж, спор окончен. Да ну и хрен с тобой. Bueno, termino el debate. Para ti la perra gorda. Слепая женщина вела с собой собаку, чтобы та ее сопровождала. La mujer ciega lleva un perro para guiarla. Я голоден. Может, закажем пиццу? К тому же сегодня пятница. Давай, конечно. Отличная идея. Я позвоню и закажу. Tengo hambre. ¿Pedimos una pizza? Hoy es viernes. Venga, me parece una idea genial. Yo llamo para encargarla. Рядом со мной ходили люди, но на меня не смотрели. Или же смотрели на меня с ненавистью. Они презирали меня. Раньше я тоже поступал так. La gente caminaba cerca de mí, pero no me miraba. O me miraban con odio. Me detestaban. Antes, yo también actuaba así. Я голоден. Может, закажем пиццу? К тому же сегодня пятница. Давай, конечно. Отличная идея. Я позвоню и закажу. Tengo hambre. ¿Pedimos una pizza? Hoy es viernes. Venga, me parece una idea genial. Yo llamo para encargarla. Чингисхан был императором Монголии, жившим между XII и XIII веками. Gengis Khan fue el emperador de Mongolia, que vivió entre los siglos XII y XIII. Слепая женщина вела с собой собаку, чтобы та ее сопровождала. La mujer ciega lleva un perro para guiarla. Чингисхан был императором Монголии, жившим между XII и XIII веками. Gengis Khan fue el emperador de Mongolia, que vivió entre los siglos XII y XIII. У них пошли мурашки по коже, когда они услышали шум на кухне.
Se les erizó la piel cuando escucharon un ruido en la cocina. Я голоден. Может, закажем пиццу? К тому же сегодня пятница. Давай, конечно. Отличная идея. Я позвоню и закажу. Tengo hambre. ¿Pedimos una pizza? Hoy es viernes. Venga, me parece una idea genial. Yo llamo para encargarla. У них пошли мурашки по коже, когда они услышали шум на кухне. Se les erizó la piel cuando escucharon un ruido en la cocina. Я работала в информационном агентстве в Колумбии, а также несколько лет была фотографом в национальной газете. Yo trabajaba en una agencia de noticias en Colombia y también por varios años fui fotógrafa de un periódico nacional. Чингисхан был императором Монголии, жившим между XII и XIII веками. Gengis Khan fue el emperador de Mongolia, que vivió entre los siglos XII y XIII. Я работала в информационном агентстве в Колумбии, а также несколько лет была фотографом в национальной газете. Yo trabajaba en una agencia de noticias en Colombia y también por varios años fui fotógrafa de un periódico nacional. Однажды друг моего дедушки отправился в Антарктиду. Вернувшись, он не переставал повторять, насколько красиво это место. Un día, un amigo de mi abuelo viajó a la Antártida. Cuando regresó, no podía parar de repetir lo hermoso que era ese lugar. У них пошли мурашки по коже, когда они услышали шум на кухне. Se les erizó la piel cuando escucharon un ruido en la cocina. Однажды друг моего дедушки отправился в Антарктиду. Вернувшись, он не переставал повторять, насколько красиво это место. Un día, un amigo de mi abuelo viajó a la Antártida. Cuando regresó, no podía parar de repetir lo hermoso que era ese lugar. Разумеется, они также не используют страховочные ремни и другие элементы безопасности. Por supuesto, tampoco usan arnés u otros elementos de seguridad.
Я работала в информационном агентстве в Колумбии, а также несколько лет была фотографом в национальной газете. Yo trabajaba en una agencia de noticias en Colombia y también por varios años fui fotógrafa de un periódico nacional. Разумеется, они также не используют страховочные ремни и другие элементы безопасности. Por supuesto, tampoco usan arnés u otros elementos de seguridad. Профессор проверяет экзаменационные работы. El profesor corrige los exámenes. Однажды друг моего дедушки отправился в Антарктиду. Вернувшись, он не переставал повторять, насколько красиво это место. Un día, un amigo de mi abuelo viajó a la Antártida. Cuando regresó, no podía parar de repetir lo hermoso que era ese lugar. Профессор проверяет экзаменационные работы. El profesor corrige los exámenes. С потолка свисают паутины. Hay telarañas colgando del techo. Разумеется, они также не используют страховочные ремни и другие элементы безопасности. Por supuesto, tampoco usan arnés u otros elementos de seguridad. С потолка свисают паутины. Hay telarañas colgando del techo. И несмотря на то, что мы меняемся физически, мы вдобавок стали очень похожи на наших родителей в молодости. Y a pesar de que vamos cambiando físicamente, aún nos parecemos mucho a nuestros padres cuando ellos eran jóvenes. Профессор проверяет экзаменационные работы. El profesor corrige los exámenes. И несмотря на то, что мы меняемся физически, мы вдобавок стали очень похожи на наших родителей в молодости. Y a pesar de que vamos cambiando físicamente, aún nos parecemos mucho a nuestros padres cuando ellos eran jóvenes. Я говорю это потому, что иногда студентам, изучающим испанский, трудно различить глаголы «ser» и «estar».
Lo digo porque, a veces, para los estudiantes de español, es difícil distinguir entre los verbos ser y estar. С потолка свисают паутины. Hay telarañas colgando del techo. Я говорю это потому, что иногда студентам, изучающим испанский, трудно различить глаголы ser и estar. Lo digo porque, a veces, para los estudiantes de español, es difícil distinguir entre los verbos ser y estar. Вкус лекарства был настолько отвратительным, что мне пришлось быстро выпить воды, чтобы избавиться от него. El sabor del medicamento era tan asqueroso que tuve que tomar agua rápidamente para quitármelo de la boca. И несмотря на то, что мы меняемся физически, мы вдобавок стали очень похожи на наших родителей в молодости. Y a pesar de que vamos cambiando físicamente, aún nos parecemos mucho a nuestros padres cuando ellos eran jóvenes. Вкус лекарства был настолько отвратительным, что мне пришлось быстро выпить воды, чтобы избавиться от него. El sabor del medicamento era tan asqueroso que tuve que tomar agua rápidamente para quitármelo de la boca. Но когда я приехала в Ухань, в Китай, начались неожиданные сюрпризы. Pero cuando llegué a Wuhan, en China, empezaron las sorpresas inesperadas. Я говорю это потому, что иногда студентам, изучающим испанский, трудно различить глаголы ser и estar. Lo digo porque, a veces, para los estudiantes de español, es difícil distinguir entre los verbos ser y estar. Но когда я приехала в Ухань, в Китай, начались неожиданные сюрпризы. Pero cuando llegué a Wuhan, en China, empezaron las sorpresas inesperadas. В какой-то момент ее старший сын задает ей вопрос. En un momento, su hijo mayor le hace una pregunta.
Вкус лекарства был настолько отвратительным, что мне пришлось быстро выпить воды, чтобы избавиться от него. El sabor del medicamento era tan asqueroso que tuve que tomar agua rápidamente para quitármelo de la boca. В какой-то момент ее старший сын задает ей вопрос. En un momento, su hijo mayor le hace una pregunta. Я лег на кровать и попытался немного поспать. Я слышал какой-то шум, доносившийся из других комнат и коридоров. Me tumbé en la cama e intenté dormir un poco. Oía algunos ruidos que venían de otras habitaciones y de los pasillos. Но когда я приехала в Ухань, в Китай, начались неожиданные сюрпризы. Pero cuando llegué a Wuhan, en China, empezaron las sorpresas inesperadas. Я лег на кровать и попытался немного поспать. Я слышал какой-то шум, доносившийся из других комнат и коридоров. Me tumbé en la cama e intenté dormir un poco. Oía algunos ruidos que venían de otras habitaciones y de los pasillos. В какой-то момент ее старший сын задает ей вопрос. En un momento, su hijo mayor le hace una pregunta. Я лег на кровать и попытался немного поспать. Я слышал какой-то шум, доносившийся из других комнат и коридоров. Me tumbé en la cama e intenté dormir un poco. Oía algunos ruidos que venían de otras habitaciones y de los pasillos.